вздрагиваю каждый раз при скрипе двери. И, вглядываясь вдаль, ищу глазами ветер моих уже нечаянных надежд. Мне одиноко, если он меня не греет волнующими взглядами чарующих огней. Мне грустно, когда других он кружит в лавинах яростных страстей. Мне холодно, когда меняет направление на норд-норд-ост, прочь от моей души дверей. И стоя у порога, кричу я в тишину порой: ты, ветер мой, который кружит, будоражит, обжигает и куражит, волнует сильно, страстно обнимает, касаясь бархатом щеки слегка, как легкий бриз, души каприз. С моими кудрями играет своей рукой, накрывая теплою волной, уносит в таинство чарующих глубин. Смеется, как ребенок шалый, рыдает, как старик над раной его устерзанной уже души, дождями слезы осушает и воздуха дает глоток на остановке сердца под названием «Любовь! Любовь! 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 Любовь!» Пусть всегда ваше сердце бьется в этом ритме. Ветер, люблю тебя.